Если вы мечтаете о ярких, обильно цветущих растениях, которыми можно украсить передний план цветника, садовые дорожки или создать из них эффектный цветущий бордюр, обратите внимание на торению. Этот очаровательный цветок полюбился многим за свое пестрое продолжительное цветение и компактные размеры. Кустики торении вырастают высотой не более 30 см. Их очень удобно выращивать в вазонах, переносных катках и подвесных кашпо, а также в качестве бордюрной культуры. Несмотря на скромные размеры растения, цветки торении обладают особым очарованием, редкой выразительностью и достаточно крупным диаметром, который достигает 3 см. Они имеют необычные лепестки и самую разную окраску. Торения – это пышно цветущий травянистый многолетник, природным ареалом которого является Африка и юго-восток Азии. Но на территории средней полосы эту культуру в открытом грунте выращивают как однолетник или как комнатный цветок. Неприхотливая и очаровательная торения – это настоящее буйство красок. С ее помощью можно не только украсить клумбу, альпийскую горку или любой уголок вашего сада, но и придомовую территорию, а также домашний интерьер. Цветы торении легко преобразят своим красочным разнообразием цветники, узкие рабатки и миксбордеры, а также наполнят пространство приятным ароматом. Друзья, если вы уже выращивали это растение, поделитесь, пожалуйста, своим опытом. Я, как всегда, буду вам благодарна за ваши советы, лайки и комментарии. И не забудьте также подписаться на наш канал, чтобы не пропускать выход новых видео. Кустики торении с достаточно густой, привлекательной кроной, состоящей из гибких побегов и овальных листиков с зубчатыми краями. На фоне ее темно-зеленой листвы очень эффектно выглядят многочисленные пестрые цветы. Особой популярностью в цветоводстве пользуется торения фурнье и выведенные на ее основе красиво цветущие гибриды. Это невысокие растения с пышной компактной кроной и многочисленными цветками, привлекающими внимание своей яркой богатой палитрой. Они могут сочетать желтые, розовые, красные, сине-фиолетовые, голубые и прочие оттенки. Наблюдать за цветущей торенией – сплошное удовольствие, тем более что длится этот праздник красоты с начала лета и до прихода осенних заморозков, а при выращивании кустиков в домашних условиях и того дольше. Кроме всего, цветение этой культуры еще и сопровождается нежным цветочным ароматом. Но чтобы вырастить подобную красоту, стоит учитывать некоторые особенности растения. Хоть торения и считается неприхотливой культурой, но чтобы она порадовала вас своим обильным цветением, кустики надо высаживать на теплые солнечные участки и следить за своевременным поливом. В жарких регионах их можно высаживать даже в полутени и обязательно поддерживать оптимальную влажность почвы. Полив производят только под корень, так как частое попадание влаги на листья может спровоцировать развитие грибковых инфекций. Также не стоит поливать кустики холодной водой, торения это не любит. Для хорошего развития этому цветку необходима богатая гумусом, питательная и рыхлая почва. Для постоянного завязывания новых бутонов кустики можно подкармливать комплексом минеральных удобрений. Еще один совет. Для хорошего ветвления и более обильного цветения верхушки побегов время от времени необходимо прищипывать. Такой универсальный цветок будет отлично сочетаться со многими декоративно-лиственными, ампельными и цветущими культурами. Торения составит удачную компанию катарантусу, сульфинии и лобелии. Ее кустики подчеркнут красоту многих растений и разнообразят любую клумбу. Их можно посадить рядом с низкорослыми бархатцами, сальвией, агератумом, вербеной и другими цветами. Торения – это отличный вариант для создания красивых бордюров и контейнерного цветоводства. Ее кустики подвесных кашпо украсят террасу, садовую арку или домашний интерьер. Из торении можно создать оригинальные и разнообразные цветочные композиции. Эта яркая культура точно не даст вам заскучать. Пестрая палитра торении поднимет настроение даже в пасмурную погоду. Это растение можно вырастить из семян. Если вы хотите украсить цветами свой интерьер и выращивать торению как комнатную культуру, семена можно высевать в любое время. Для садового озеленения и выращивания в открытом грунте посевы лучше производить в марте-апреле. А точнее, это надо делать не ранее и не позже, чем за 9-10 недель до пересадки кустиков в сад. Семенной материал должен быть свежим.
Старые семена могут не взойти, так как они очень мелкие, семена в почву не заглубляют. Проще всего их смешать с крупнозернистым песком и после аккуратно разбросать по поверхности влажной почвы, после чего дополнительно сбрызнуть теплой водой из мелкодисперсного пульверизатора. Для этого можно использовать слаборозовый раствор марганцовки. Посевы помещают в светлое помещение с температурой около плюс 22-24 градусов. Как только на всходах отрастет несколько настоящих листочков, рассаду пересаживают в отдельные емкости. В открытый грунт этот южный цветок можно пересаживать только в теплое время, когда минует угроза возвратных заморозков. Перевалку растений на постоянное место производят как можно аккуратней, чтобы не повредить цельность земляного кома. Если вы хотите создать пышную цветочную композицию, в одну емкость лучше высаживать сразу несколько кустиков на расстоянии 10-15 см друг от друга. Чтобы торения вас радовала обильным цветением, вазоны необходимо располагать в хорошо освещенном месте, но без постоянного попадания прямых лучей солнца. В особо жаркие дни следите за своевременным поливом растений. При недостатке влаги и пересыхании почвы кустики будут страдать, их листва сохнут, а цветочки быстро опадать. Молодые побеги необходимо прищипывать и подкармливать растения примерно раз в 2-3 недели комплексными водорастворимыми удобрениями. Подкормки вносят только под корень и только по влажной почве. Кстати, в зимний период торения вполне может заменить многие комнатные цветы. Однако ей потребуется температура не ниже плюс 15 градусов. Темные и холодные северные подоконники не для нее. Учтите также, что торения очень любит влажную почву, но переизбыток влаги также недопустим. Застой воды в корневой зоне может стать причиной развития гнили. На дно вазонов всегда укладывайте слой дренажа. Торения – это выразительное растение, которое способно очаровать своим ароматом и фейерверком ярких цветов. Вырастив ее однажды, вы уже не в силах будете от нее отказаться. Ведь такое длительное цветение, универсальность и многообразие окрасок стоит небольших усилий и затраты времени по ее уходу. А если вам это видео было полезным, не забудьте, пожалуйста, поставить лайк и до новых встреч на нашем канале.